сгорания топлива потребляется большое количество кислорода. Современные окна и двери практически герметичны. Если в доме отсутствуют приточные каналы, а окна и двери закрыты, в помещении образуется отрицательное давление, недостаток кислорода. Как результат, в лучшем случае плохое самочувствие хозяев, слабая тяга, задымление комнаты, в худшем можно и угореть. Дымоход работает как мощная вытяжка, и вместе с раскаленными продуктами сгорания топлива в трубу увлекается весьма значительный объем воздуха из помещения. При интенсивном режиме горения его объем зачастую превышает количество, необходимое для дыхания людей. В каминную трубу улетает теплый воздух, а поступающий лишний холодный ведь еще нужно нагреть. Таким образом, очаг, являясь мощным отопительным прибором, в то же время способствует нерациональным потерям тепла. Нужно понимать, что во время работы камина необходимо обеспечить достаточный приток свежего воздуха с улицы. Приток воздуха, организованный с улицы непосредственно в зону воздухозабора камина, лишен этих недостатков. Например, используя механизмы микровентиляции в окнах, либо придаточные клапаны в стенах, обеспечивается устойчивая тяга в камине, исключается задымление помещения. Холодный воздух, который будет поступать в короб камина, минимизирует возможность перегрева топки и дымохода. Как организовать наружный приток? Приток воздуха должен располагаться как можно ближе к воздухозаборной решетке камина. Он может быть расположен в зашивке непосредственно под топкой, поближе к нижней решетке, и выводим трубу. Сечение подводящего воздушного канала должно составлять 75% сечения дымохода. Воздуховод должен быть изготовлен из несгораемого материала, металла или керамики, алюминиевой гофрированной трубы. Воздушный канал должен быть оснащен клапаном, перекрывающим поток воздуха, желательно автоматическим, но можно и ручным. Отверстие в наружной стене не должно располагаться слишком низко, чтобы в него не попадала пыль летом и снег зимой, не менее 50 см от уровня земли. Снаружи, от дождя, грызунов и птиц, отверстие нужно закрыть железной решеткой. Приток следует располагать с наветренной стороны. С подветренной при определенных условиях может возникнуть обратный поток. Если дом деревянный и каркасный, это небезопасно с пожарной точки зрения.